Продолжаем выкладывать кирпичную печь-камин. Выложили мы поддувальную часть печи. Дальше мы установили колосниковую чугунную решетку. И выкладывается топочная часть из шамотного кирпича. Наружная кладка у нас кладется из печного красного полнотелого кирпича с фрагментами коричневого, полукруглого, радиус 60. Базальтин у нас изоляционный материал также продолжается устанавливаться между шамотной потировкой и красным полнотелым кирпичом. И также изоляция у нас выкладывается между деревянными перегородками и противопожарными кирпичными кладками. Спасибо.